السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, однажды рассказал о важности мольбы и о том, как посредством мольбы дела решаются необыкновенным образом. И также он рассказал о гипнозе, о том, что те люди, которые владеют гипнозом, могут временно влиять на людей, но их влияние не бывает вечным, и они не приносят вечную пользу людям, на которых они влияют. Однако с помощью мольбы можно исправить испорченные народы. В этой связи он рассказал об одном случае, произошедшем с обетованным Мессией, мир ему, связанным с суфием Ахмаджаном. О Хазрате Ахмаджане я уже рассказывал в своей пятничной проповеди 3 недели назад, о том, какое усердие на пути Аллаха он проявлял вместе с одним пиром. Через какое время у суфия Ахмаджана возникла любовь к обетованному Мессии, мир ему, и он узнал о его высоком статусе еще до его притязания. Далее Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: что такое гипноз? Это своего рода развлечение, а мольба является таким оружием, посредством которого можно изменить небо и землю. Когда Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, еще до своего притязания написал книгу «Брахини Ахмадия», он стал широко известен среди богословов и суфиев. Отец суфия Ахмаджана, пир Ифтихар Ахмад Сахиб и пир Мазур Мухаммад Сахиб, были одними из самых богобоязненных людей своего времени. Когда они прочитали одну брошюру Хазрата, обетованного Мессия, мир ему, они вступили с ним в переписку. Они написали: «Когда вы приедете в город Лудьяну, обязательно сообщите нам об этом». И обетованному Мессии, мир ему, случайно пришлось в эти дни поехать в Лудьяну. Суфи Ахмаджан пригласил его к себе домой. Когда Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, вышел из дома, суфи Ахмаджан вышел провожать его. Он был миридом пира Ратар-Чатара, который в то время был очень известен в Индии из-за своего аскетизма, богобоязненности и способности к гипнозу. И он был настолько опытным в этом деле, что когда он читал намаз, люди сидели слева и справа от него, и когда он заканчивал намаз, он дул на них, и они исцелялись.
Хузур поясняет, как я уже рассказывал в своей проповеди, суфий Ахмаджан был его миридом, и этот пир заставлял его 12 лет работать на мельнице и молоть муку. Далее Хазрат Обетованный Реформатор продолжает. Когда суфий Ахмаджан провожал Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, он сообщил ему: «Я много лет был мюридом пира Ратар-Чатара, и после служения ему я обрел такую силу, что если я захочу, то я могу загипнотизировать этого человека, идущего позади вас, и он упадет на землю». Услышав это, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, остановился и начал что-то чертить на земле концом своей палки. Это было привычкой Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Когда испытывал душевный пыл, он сразу начинал чертить на земле. Говоря коротко, когда только он услышал его слова, он сразу остановился и сказал: «Суфий Сахиб, какую пользу вы получите от этого, что он упадет на землю? И какую пользу он получит от этого?» Когда суфий Сахиб услышал это, он сразу впал в состояние глубокой задумчивости, потому что он был богобоязненным человеком, и суфием, и дальновидным человеком. Он сказал: «Начиная с этого момента, я отказываюсь от этого знания, потому что я понял, что это мирское знание, а не религиозное». И после этого он опубликовал брошюру, в которой он написал: «Ни один мой мюрид не должен считать это знание частью религии. Да, это мирское знание, и он может изучать его, но как мирское знание. У нас есть доказательства, подтверждающие то, что он являлся дальновидным человеком». Когда Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал книгу Брахини Ахмадия, суфий Ахмаджан понял, что он будущий обетованный Мессия, мир ему. Однако Всевышний Аллах еще не сообщил об этом Хазрату Обетованному Мессии, мир ему. В эти дни он написал письмо стихотворения: «Мы все больны и смотрим на вас с надеждой. Станьте Мессией ради Аллаха». Это свидетельствует о том, что он видел вещие сны, и Всевышний Аллах заранее сообщил ему, что это обетованный Мессия, мир ему. Он умер до притязания Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, но он завещал своим потомкам, что они должны первыми принять обетованного Мессию, мир ему, когда Мирза Сахиб объявит о своем притязании на это. Обетованный Реформатор также сказал: Хазрат Первый Халиф женился на дочери суфия Ахмаджана, и таким образом он был его зятем. इसके बाद उन्होंने एक इश्तिहार दिया जिसमें लिखा कि ये इल्म इस्लाम के साथ मखसूस नहीं, चुनांचे कोई हिंदू और ईसाई भी इस इल्म में माहिर होना चाहे तो हो सकता है। इसलिए मैं ऐलान करता हूँ कि आज से मेरा कोई मुरीद उसे इस्लाम का जुज़ समझकर ना करे। हाँ, दुनियावी इल्म समझकर करना चाहे तो कर सकता है। Есть еще одно событие, связанное с гипнозом, произошедшее с Хазратом Обетованным Мессией, мир ему. Об этом событии также рассказал Хазрат Обетованный Реформатор. И он сообщает о том, как Всевышний Аллах наносит поражение тем людям, которые хотят использовать свои гипнотические способности против посланника. Хазрат Обетованный Реформатор говорит: сила воли гипнотизеров очень мала по сравнению с силой воли веры, и сила воли гипнотизеров не может противостоять силе воли веры. Между силой воли веры, которая даруется Богом, и силой воли человека такая же большая разница, как между небом и землей. На первом этаже этой мечети, в которой я сейчас произношу проповедь, часто сидел Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, вместе со своими сподвижниками.
Однажды, когда он сидел вместе со своими сподвижниками, приехал один индус, который работал бухгалтером в каком-то офисе, и он обладал большим опытом в гипнозе. Он приехал на какую-то свадьбу, но его намерением было загипнотизировать Мирзу Сахиба и заставить его, упаси Аллах, танцевать перед людьми. И таким образом, упаси Аллах, Мирза Сахиб был бы опозорен перед людьми. И этот индус потом сам рассказал об этом событии одному мусульманину Ахмади следующим образом. Обетованный Мессия, мир ему, прислал одну книгу мусульманину Ахмади, который жил в Лахоре, и написал ему, чтобы он передал эту книгу тому индусу, который живет по такому-то адресу. Когда он передал ему эту книгу, он спросил: «Почему Хазрат обетованный Мессия, мир ему, именно вам послал эту книгу? Что вас связывает с ним?» Этот индус сообщил ему: «Я обладаю большим гипнотическим опытом. Например, если я буду ехать в карете, я могу загипнотизировать идущего по улице человека и заставить его бежать за каретой. И неважно, знакомы мы с ним или нет, он все равно побежит за каретой». Я много слышал от индусов о Мирзе Сахибе и о том, что он во многих своих книгах написал против течения Арья Самадж. И у меня было намерение загипнотизировать Мирзу Сахиба, когда он будет сидеть со своими сподвижниками, и опозорить его посредством своего гипноза. Говоря коротко, я поехал на одну свадьбу в Кадьян и зашел в мечеть Мирзы Сахиба. В это время он сидел со своими сподвижниками. Я сел рядом с дверью и начал гипнотизировать его. В это время он давал какое-то наставление своим сподвижникам. Я начал гипнотизировать его, но почувствовал, что мой гипноз не действует на него. Я собрал всю свою силу воли и начал гипнотизировать его с еще большей силой. Но Мирза Сахиб по-прежнему продолжал свой разговор. И я понял, что его сила воли очень сильная. Поэтому я использовал все свои знания и все свои силы, чтобы загипнотизировать Мирзу Сахиба. Но вдруг я увидел перед собой льва. И каждый раз, когда я начинал свой гипноз, я видел перед собой льва. И в последний раз, когда я собрал всю свою силу воли и вложил ее в гипноз, я увидел, что лев готов броситься на меня. Я очень сильно испугался и схватил свою обувь и побежал. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал своим сподвижникам: «Узнайте, что это за человек и почему он побежал». Один человек догнал его и спросил: «Кто ты?» Он сказал: «Сейчас ни о чем меня не спрашивайте, я не в себе. Потом я сам обо всем напишу Мирзе Сахибу». И тот отпустил его. А потом он написал об этом обетованному Мессии, мир ему: «Я поступил грубо по отношению к вам, потому что я не понял, насколько высок ваш статус. Пожалуйста, простите меня». Обетованный реформатор продолжает. Абдул-Азиз Могол из Лахора часто рассказывал: «Я спросил этого индуса: почему ты не подумал о том, что Мирза Сахиб тоже может владеть гипнозом, и он может быть более опытным в этом, чем ты?» Хузур поясняет: в настоящее время много потомков Абдул-Азиза Могола живут в Европе. Далее Хазрат обетованный реформатор приводит слова этого индуса. «Для гипноза нужно спокойствие, внимание и тишина, но Мирза Сахиб в это время разговаривал, поэтому я понял, что его сила не земная, а небесная». Далее Хазрат обетованный реформатор говорит: «Сила воли, которую Бог дарует человеку и которая возникает после совершенной веры, очень сильно отличается от силы воли человека. Сила воли человека не имеет никакого значения перед силой воли человека, который получает ее от Бога. Это подобно тому, как чародеям было нанесено поражение посредством посоха Моисея. Также, когда Всевышний Аллах одаривает силой воли любимого им человека, она всегда превосходит силу воли любого человека.
मुझे पकड़ लिया। मैं चूंकि उस वक्त सख्त हवास बाख्ता था, इसलिए मैंने पकड़ने वाले से कहा, इस वक्त मुझे छोड़ दो, मेरे हवास दुरुस्त नहीं है, मैं बाद में ये सारा वाक़या मिर्ज़ा साहब को लिख दूंगा। चुनांचे उसे छोड़ दिया गया और बाद में उसने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को ये तमाम वाक़या लिखा और कहा कि मुझसे गुस्ताखी हुई, मैं आपके मर्तबे को पहचान न सका, इसलिए आप मुझे माफ़ फरमा दें। हज़रत मुस्लिम फरमाते हैं कि मियाँ अब्दुल अज़ीज़ साहब मुग़ल लाहौर वाले सुनाया करते थे, उनके ख़ानदान के बहुत से अफराद यहाँ भी हैं, कि मैंने इससे पूछा। Далее, обетованный реформатор говорит о том, что нужно для развития народа, и о том, какое рвение проявлял Хазрат обетованный Мессия, мир ему, для защиты статуса святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Обетованный реформатор говорит: для развития народа нужно впитать в себя все истины. Для этого недостаточно только веры в то, что Иисус, мир ему, умер, и говорить, что для меня этого достаточно. Но надо размышлять о том, почему важно верование в смерть Иисуса, мир ему. Если мы верим в то, что Иисус, мир ему, живой, то это доказывает превосходство Иисуса, мир ему, над статусом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И это наносит нам рану, потому что это верование противоречит учению ислама. Мы ни на одно мгновение не можем подумать о том, что Мессия, мир ему, имеет превосходство над святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Если мы верим в то, что Иисус, мир ему, пребывает живым в своем физическом теле на небе, а святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, похоронен в земле, то таким образом мы оскорбляем ислам. Вторая рана, которую нам наносит верование в жизнь Иисуса, мир ему, связана с единобожием. Потому что если мы верим в то, что Иисус, мир ему, живой, пребывает живым на небе, то мы не можем правильно исповедовать единобожие. Нам было бы безразлично, Иисус на земле или на небе, если бы не эти две раны. Но если мы верим в вознесение Иисуса в Его физическом теле на небо, то мы оскорбляем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и ислам. И это верование противоречит единобожию. И мы ни в коем случае не можем терпеть это верование. Мы даже не можем слышать о том, что Мессия превосходит святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не говоря уже о том, что мы можем верить в то, что Он пребывает живым на небесах. Далее, Хазрат обетованный реформатор говорит: мы наблюдаем, что когда мусульмане обсуждают этот вопрос, они не проявляют никакого пыла. Они говорят об этом так же, как говорят во время обычного разговора. Но мы видели, что когда Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорил об этом, то его тело начинало дрожать от волнения, и в его голосе появлялась такая мощь, что было видно, что он разрывает в клочья это ошибочное верование. Он с большой страстью говорил: «Это верование лежит тяжелым камнем на пути развития мира, и я убираю этот камень. Мир падает в темную, глубокую пропасть, но я веду его к освещенной светом площади». Когда он говорил об этом, в его голосе была особая страсть, и он чувствовал, что из-за этого верования трон святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, занял Мессия, Иисус, мир ему, и он лишил его уважения и чести. И он хочет вернуть святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, его трон. А нынешние богословы обвиняют человека, имеющего такую ревностную страсть для защиты чести святого пророка,
мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в том, что он поставил себя выше его. इस अकीदे को मान लें। हम देखते हैं, मुस्लिम फरमाते हैं कि हम देखते हैं आमतौर पर कि आम अहमदी जब वफात मसीह के मसले पर बहस कर रहे होते हैं और अपने दलाइल पेश कर रहे होते हैं तो उनके अंदर जोश पैदा नहीं होता, बल्कि वो इस तरह इस मसले को बयान करते हैं जिस तरह आम गुफ्तगू की जाती है। मगर हमने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को देखा है कि जब आप वफात मसीह का मसला छेड़ते थे। В следующем событии, о котором рассказал Хазрат Обетованный Реформатор, говорится о том, как Всевышний Аллах наставляет людей относительно посланников. Хазрат Обетованный Реформатор говорит, когда Всевышний Аллах дарует кому-то высокий статус, то Он сам наставляет этого человека. Он получает такое наставление, о котором мы не можем говорить, что оно откровение, но и не можем говорить, что оно отделено от откровения. Обычно откровение содержит в себе слова, но это наставление бывает без слов, поэтому мы не можем называть его откровением. Но оно очень похоже на откровение, поэтому мы не можем сказать, что оно отделено от откровения. Свет Аллаха ниспосылается на сердце человека, и человек понимает все, о чем Всевышний Аллах ему сообщает. Однако это наставление не содержит в себе никаких слов. Если Всевышний Аллах дает наставление еще более ясным образом, то его можно назвать кашф, видением от Аллаха. Обетованный Мессия, мир ему, говорил: когда какой-то человек находится передо мной, я вижу лучи, исходящие от него, и я могу сказать, что находится у него внутри, и какие у него есть изъяны или достоинства. Но мне запрещено сообщать ему о его недостатках. Пока он сам не проявляет свои недостатки, он не становится грешником в глазах Аллаха. И также пророки и люди, являющиеся их духовным отражением, тоже поступают согласно этому обычаю Аллаха, и они никому не сообщают о недостатках человека, пока он сам не проявит своих недостатков. Следующее событие рассказывает о том, как Всевышний Аллах показывает знамения другим людям, посредством которого Он доказывает истинность любимых им людей. Это событие произошло с одним мусульманином не Ахмади. У тех людей, которые все понимают буквально, может возникнуть возражение: как человек может видеть лучи, которые исходят из тела другого человека? Но если бы они понимали это как видение от Аллаха, то у них не возникало бы этого возражения. Что касается времени Моисея, мир ему, то это было давно, но в наше время Всевышний Аллах явил уже много таких знамений, когда Божьи люди видели свет Аллаха в физическом виде и испытали наслаждение от этого. В 1904 году Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, приехал в Лахор. Он выступил там на одном собрании. На этом собрании присутствовал также шейх Рахматулла. Он рассказал: когда выступал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, я увидел столб света, который исходил от его головы и поднимался в небо. Я сказал человеку, сидящему рядом со мной: посмотрите, что это? И он сказал: это столб света, который исходит от головы Мирзы Сахиба и поднимается к небу.
Это видение оказало такое сильное впечатление на шейха Рахматулла, что он в тот же день принес обет верности. Это были такие знамения, увидев которые, люди уверовали в Хазрата обетованного Мессию, мир ему. Всевышний Аллах показывает знамения разного вида. О некоторых событиях я уже рассказал в своей прошлой пятничной проповеди. Хазрат обетованный реформатор рассказывает еще об одном событии. Один человек написал Хазрату обетованному Мессии, мир ему: «Мою сестру посещают джинны». Хузур поясняет, это убеждение стало очень популярным, и арабы очень сильно верят в это. И для исцеления того человека, которого, по их мнению, посещают джинны, они подвергают его большим мучениям. И иногда этот человек не выдерживает этих пыток и умирает. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает, этот человек написал, что сестра сообщила ему, что джинны готовы уверовать в Хазрата обетованного Мессию, мир ему. Обетованный Мессия, мир ему, написал ему в ответ: «Почему вы мучаете слабую женщину? Если вы хотите подвергнуть кого-то мучениям, то подвергните мучениям Маулви Баталви или Маулви Санаулла. Какую пользу вы получаете от мучений этой слабой женщины?» Далее Хазрат обетованный реформатор говорит: «Истина состоит в том, что такие джинны в действительности не существуют. И те люди, которые получили хорошее образование, уже не верят в такого рода вещи. Верующий человек не только опирается на свой разум, но всегда обращается к священному Корану для наставления. Если священный Коран говорит, что джинны существуют, то мы будем верить в то, что это правда. Если Коран доказывает, что такого творения нет, то мы будем верить в это. Верующий обращается к священному Корану для наставления в любом случае». В следующем событии, о котором рассказал обетованный реформатор, говорится о том, как Всевышний Аллах сообщает сумасшедшим людям о своем посланнике. Вы, наверное, уже слышали об этом событии. Хазрат обетованный реформатор говорит, об этом событии рассказал сам Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Однажды Хазрат обетованный Мессия, мир ему, поехал в Лахор, и там в то время жил один сумасшедший. И одни люди сказали обетованному Мессии, мир ему, что ему надо посетить его, потому что он получает откровение, а другие сказали, что не надо этого делать, потому что он произносит много бранных слов в отношении людей. Но те люди, которые хотели, чтобы обетованный Мессия, мир ему, посетил его, хотели узнать, что он скажет об обетованном Мессии, мир ему. Сам обетованный Мессия, мир ему, не хотел посещать его, но они настаивали, и он согласился. Обетованный Мессия, мир ему, рассказал, когда мы подошли к нему, то услышали, что он бранит людей, но когда он увидел нас, он внезапно замолчал. У него был арбуз. Он взял его в руки и протянул обетованному Мессии, мир ему, со словами: «Примите это от меня в качестве подарка». Из-за этого вера тех людей, которые были там вместе с Хазратом обетованным Мессией, возросла. Сумасшедшие иногда видят те вещи, которых не видят разумные люди, потому что сумасшедшие люди разрывают все связи с этим миром, и иногда они могут видеть те вещи, которые невидимы для других людей. Следующее событие, о котором рассказал Хазрат обетованный реформатор, широко известно, и оно является знамением Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «Не сохранились все те знамения, которые явил Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Если бы они были сохранены,
то можно было бы найти тысячи примеров знамений, явленных им в своей жизни. Во время Хазрата обетованного Мессии, мир ему, атеизм находился на своей вершине. Чтобы разрушить атеизм, нужны были небесные знамения, и Всевышний Аллах явил многочисленные знамения. И видя эти знамения, мы можем получить представление о знамениях святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. В качестве примера я расскажу о событии Абдуль-Карима, который учился в школе в Кадьяне. Его укусила бешеная собака, и его отправили на лечение в город Косоли. И было очевидно, что лечение прошло успешно, и он вернулся обратно. Но спустя некоторое время его болезнь вернулась. Врачам в Косоли отправили телеграмму, что болезнь вернулась к Абдуль-Кариму, но они написали, что сейчас уже ничего невозможно сделать для Абдуль-Карима. Об этом сообщили Хазрату обетованному Мессии, мир ему. Это было временем начала общины. И этот человек по имени Абдуль-Карим приехал в Кадьян учиться из очень далекой деревни, находящейся вблизи с городом Хайдарабад в округе Даккан, поэтому у Хазрата обетованного Мессии, мир ему, возникло к нему особое чувство, и он возносил особые молитвы для его исцеления. И он сказал: «Он приехал издалека, и мы не хотим, чтобы он умер здесь». Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте написал: его мама отправила его в Кадьян с любовью и желанием, чтобы он получил здесь знания. Он приехал из очень далекого места, и у меня в сердце возникла боль за него и особое чувство к нему, и желание вознести за него особые мольбы. Он возносил за него особые мольбы, и в результате его молитв он получил исцеление. Всевышний Аллах даровал ему исцеление после того, как у Абдуль-Карима произошел рецидив бешенства. И такого исцеления не было с момента сотворения мира. Хузур поясняет: в настоящее время медицина тоже говорит, что после того, как произошел рецидив бешенства, человек не может выжить. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает: один наш врач по имени Азиз, который в настоящее время жив и продолжает заниматься врачебной практикой, когда он учился в медицине, он разговаривал со своими сокурсниками о сущности Всевышнего Аллаха, и в качестве поддержки своего мнения о том, что Всевышний Аллах существует и отвечает на мольбы, он привел это событие, произошедшее с Абдуль-Каримом. Его сокурсник сказал, что в этом нет ничего удивительного, многие люди исцелялись после рецидива бешенства. Азиз рассказал: в тот день случайно получилось так, что профессор читал им лекцию о заболевании бешенством после укуса бешеной собаки. И врач рассказал о том, какие меры надо предпринимать после того, как укусила бешеная собака. И он сказал, что этой болезни должно быть уделено особое внимание. Азиз поднял руку и задал вопрос: некоторые люди говорят, что после наступления рецидива бешенства и у человека, укушенного бешеной собакой, его можно вылечить. Профессор сказал: это невозможно, этого никогда не было, и тот, кто говорит это, глупец. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает: это была неизлечимая болезнь, но благодаря мольбам обетованного Мессии, мир ему, Абдуль-Карим получил исцеление. И по милости Всевышнего Аллаха Абдуль-Карим все еще жив. Хузур поясняет: он был жив в то время, когда об этом рассказывал Хазрат обетованный реформатор. Одним словом доказано, что законом природы управляет одна сущность, и исцеление находится в его длани. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает еще об одном событии. Однажды двое мужчин и одна женщина из Америки посетили Кадьян, и темой их беседы с Хазратом обетованным Мессией было его притязание. В разговоре зашла речь о Мессии из Назарета. Один из этих двух мужчин, беседовавших с обетованным Мессией, мир ему, сказал: он был Бог. Обетованный Мессия, мир ему, спросил: какие у вас есть доказательства того, что он был Бог? Он ответил:
Он показал многие знамения. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Я тоже показал много знамений». Этот человек сказал: «Покажите мне хотя бы одно знамение». Обетованный Мессия, мир ему, сказал этому американцу: «Вы сами являетесь моим знамением». Услышав это, он очень удивился и спросил: «Каким образом я являюсь вашим знамением?» Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Кадьян был маленькой, никому неизвестной деревней, и в ней невозможно было купить даже самые простые вещи. В ней невозможно было купить муки, даже ни на 1 рупию. Если кому-то нужна была мука, то он покупал пшеницу и молол ее. Но в это время Всевышний Аллах сообщил мне: «Я возвышу твое имя, и оно будет известно всему миру, и все необходимые для комфорта вещи появятся здесь, и люди будут прибывать к тебе из всех стран, из всех народов. Их будет так много, что на дорогах появится углубление. Посмотрите на дорогу между Баталой и Кадьяном. На ней появились углубления. И государство в прошлом году потратило 2000 рупий, чтобы засыпать эти углубления». Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Вы приехали из США, и мы не знали друг друга. Пока я не объявил о своем притязании, никто не знал обо мне, но сейчас вы приехали ко мне издалека, и это является знамением моей истинности». Хазрат обетованный реформатор рассказал: когда проходила эта беседа обетованного Мессии, мир ему, с этими американцами, и один из них сказал: «Покажите мне знамение», все были встревожены, чем Хазрат обетованный Мессия ответит на его вопрос. Некоторые думали, что сейчас он долго будет рассказывать о знамении и скажет о сущности знамения, но когда переводчик перевел вопрос этого американца, то он сразу же дал ему этот ответ. Он был простым и ясным, но ум каждого человека не в состоянии постигнуть это. Человек, который не пользуется своим умом, может сказать: «Что это за знамение?» Но те, кто обладают умом, понимают, что это является большим знамением, и для принятия истины его достаточно. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «В поддержку моей истинности были явлены сотни тысяч знамений. И я говорю, что было явлено так много знамений, что их невозможно сосчитать. Некоторые невежественные люди говорят, что у Мирзы Сахиба нет такого количества откровений, откуда у него могут быть так много знамений. Но разумные люди знают, что одно откровение может содержать в себе сотни тысяч откровений». Один дядя сказал своим племянникам: «Завтра я угощу вас такой сладостью, в приготовлении которой принимали участие 1000 людей». И на следующий день они сказали ему: «Угостите нас той сладостью, в приготовлении которой принимали участие 1000 людей, и которую вы обещали нам вчера». Он поставил перед ними обычное ладо, сладость. И увидев это, они очень удивились и спросили, каким образом 1000 людей принимали участие в ее приготовлении. Он сказал: «Посмотрите, ее изготовил один кондитер, и он купил многие вещи для ее приготовления, например, сахар. 1000 людей принимали участие в том, чтобы изготовить его. Кто-то собрал сахарный тростник и выжал из него сок. Кто-то вырастил сахарный тростник, и для этого он поливал и обрабатывал землю. И орудия труда, которыми он обрабатывал землю, изготовили кузнецы и столяры. Если вы посчитаете людей, принявших участие в изготовлении сахара, то их окажется очень много. Кроме этого, в приготовлении этой сладости использована также и мука, и в изготовлении муки также принимало участие много людей. И если вы их посчитаете, то их тоже окажется много». Племянники, услышав это, поняли, что таким образом 1000 людей принимали участие в изготовлении этой сладости, и они согласились с ним. Этот дядя дал им наставление посредством мирского примера, но духовные люди тоже так поступали. Например, в событии, произошедшем с Мазар Джан-Джаном, он дал своему ученику Гуламу Наби из Баталы 2 ладу сладости, и он сразу положил их в рот и съел. Спустя некоторое время Мазар Джан-Джан спросил у него: «Что ты сделал с этими сладостями?» Он сказал: «Съел».
Он очень удивился и сказал: «Ты съел их так быстро?» И он сказал: «Да, я съел их так быстро». И Мазар Джанжан вновь и вновь задавал ему этот вопрос и спрашивал: «Как ты смог так быстро их съесть?» И Гулам Ахмад решил, что ему надо посмотреть, как Мазар Джанжан ест ладу. Однажды один человек принес Мазар Джанжану ладу в качестве подарка, и он положил их на свой платок, и, отщипнув маленький кусочек, он начал говорить о милостях Всевышнего Аллаха, о том, как Всевышний Аллах для своего смиренного раба приготовил много благ. Он перечислил все ингредиенты, которые были использованы при приготовлении ладу, и сколько человек принимали в этом участие. И он возносил хвалу Аллаху после каждого предложения, и это продолжалось до молитвы Аср, а он все еще не съел даже того маленького кусочка, который был в его руке. И потом прозвучал азан, и он, оставив ладу на платке, ушел совершать омовение для молитвы. Что заставило его видеть тысячи знамений в одной этой сладости? Обычный человек мог бы за это время съесть 20 ладу, но для Мазар Джанжана было трудно съесть даже одну ладу. Когда человек вспоминает о милостях Всевышнего Аллаха, тогда его разум представляет ему незначительную вещь великой, а невежество представляет большую милость как маленькую милость. Одним словом, разумный человек видит в маленькой вещи большое знамение Всевышнего Аллаха, а невежественный человек не отдает никакого предпочтения большим знамениям. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, часто говорит: «Всевышний Аллах в мою поддержку явил сотни тысяч знамений, и он был прав в этом». В этой связи Хазрат Обетованный Реформатор сказал, что Всевышний Аллах явил в поддержку Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, так много знамений, что их невозможно сосчитать. Но это знамение видят только те люди, которые обладают разумом. Если кто-то приедет в Кадиян, чтобы увидеть знамение истинности Хазрата Обетованного Мессии, то все здания в нем будут для него знамениями истинности Обетованного Мессии, мир ему. Хазрат Обетованный Реформатор, стоя в мечети Акса, сказал: «Все эти здания, которые я сейчас вижу, являются знамениями истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему». И каждый мешок глины, который был использован для строительства этих зданий, является знамением истинности Обетованного Мессии, мир ему. Здесь была такая глубокая яма, что в ней мог бы утонуть большой слон, но потом ее засыпали, и сейчас на том месте построены дома. Если вы пойдете на север Кадияна, то там вы тоже увидите новые высокие дома. И каждая частица извести, использованная при строительстве этих домов, является знамением истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Все люди, которых вы видите в Кадияне, тоже являются знамениями истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, потому что они увидели истинность Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и переселились в Кадиян, оставив свои дома. И сейчас они живут так хорошо, как раньше они не жили, и их одежда, тюрбаны и куртки стали лучше, чем были раньше. И сегодняшнее развитие Кадияна доказывает, что люди посещают Кадиян лишь из-за того, что это то место, где жил обетованный Мессия, мир ему. Они не посещают его, считая каким-то обыкновенным городом, и этот город очень быстро развивается. Многие бизнесмены открыли там свой бизнес, зная, что там проходят ежегодные собрания общины, и с надеждой, что их бизнес там будет развиваться. И экономическое развитие Не-Ахмади тоже происходит благодаря обетованному Мессии, мир ему. Одним словом, когда Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сделал притязание, люди пришли к нему, и они получили от этого пользу. И они получили пользу согласно хадису: тот, кто пребывает с ними, богобоязненными, получает от этого пользу. Таким же образом, эти люди получили пользу от Хазрата Обетованного Мессии, мир ему.
Это все является знамениями истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Затем Хазрат обетованный реформатор сказал: «Этот столб возле мечети, и это здание, и дерево, которое использовано для строительства этого здания, все это является знамениями, потому что их не было раньше. Здесь, в Кадьяне, можно найти сотни тысяч знамений, и каждый человек, участвующий в джалсе, является знамением истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И это происходит ежегодно и будет продолжаться столько времени, сколько будет угодно Аллаху. Поэтому, когда Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал, что Аллах явил в его поддержку сотни тысяч знамений, то он назвал небольшое количество знамений. Но я говорю, что этих знамений так много, что никакой человек не может сосчитать их. Только Всевышнему Аллаху известно, сколько этих знамений, и эти знамения укрепляют нашу веру. Каждый приходящий в Кадьян человек, обладающий зрением, может видеть здесь много знамений, и он сам является знамением. Сегодня Ахмадият распространен по всему миру, и построено много мечетей, миссионерских центров, ахмадийских университетов, школ и больниц. Все это является знамением истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Все мусульмане Ахмади любят его и проявляют к нему почтение. Это тоже является знамениями. Тот, кто обладает духовным зрением, может все это видеть. Далее Хазрат обетованный реформатор говорит: «Я хорошо помню, что однажды один богослов пришел к обетованному Мессии, мир ему, и сказал: „Я хочу видеть ваше знамение“». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, рассмеялся и сказал: «Прочитайте мою книгу «Истинность откровения», и вы поймете, как много знамений явил Всевышний Аллах в мою поддержку. Какую пользу вы получили от этих знамений, которые уже были явлены, что вы пришли просить у меня новых знамений?» Одним словом, такой человек, который пророчествует о ближайшем времени, и его пророчество исполняется, то можно предполагать, что его пророчество об отдаленном будущем тоже исполнится. И если это не так, то тогда невозможно предполагать, что его пророчество и об отдаленном будущем исполнятся. Пророчества Хазрата обетованного Мессии, мир ему, исполнились и при его жизни, и до сих пор продолжают исполняться. И само развитие общины подтверждает это. Пусть Всевышний Аллах сделает зрячими глаза тех людей, которые не видят эти пророчества, чтобы они увидели эти пророчества, и пусть Всевышний Аллах с каждым днем все больше и больше укрепляет нашу веру. Аминь. तुमने उनसे क्या फ़ायदा उठाया है कि और निशान देखने आए हो? बस अगर उस शख्स ने 2 मिनट या 5 मिनट में पूरी होने वाली 2-4 पेशगोइयाँ पेश की होती तो हम 2 साल क्या उसकी 200 साल वाली पेशगोई मान लेते और कहते कि जब हमने 2, 3 या 5 मिनट में पूरी होने वाली पेशगोइयाँ देखी हैं तो ये लंबे अरसे वाली पेशगोइयाँ भी ज़रूर पूरी होंगी। लेकिन अगर कोई शख्स इस किस्म की पेशगोइयाँ दिखाए बगैर लंबे अरसे वाली पेशगोइयाँ करे तो हम कहेंगे कि ये बात अकल के खिलाफ है। बस हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तो पेशगोइयाँ तो आपकी ज़िंदगी में पूरी हुई और आज तक हो रही हैं। जैसे मैंने कहा कि जमात की रोज़ाना तरक्की उसकी दलील है, उसका सबूत है। अल्लाह ताला इन पेशगोइयों के पूरा होने जिस तरह हो रही हैं, इनको नज़र ना आने वालों को भी बसारत अता फरमाए कि उनको देखें और अल्लाह ताला हमें भी हर लम्हा अपने ईमान में मजबूत करता चला जाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر